Сара, мы с тобой подруги, но обдирать так семью я не позволю даже родственникам. Я его брат. Я что-нибудь придумаю. Я поверил. Деньги, Сара. Мне нужны мои деньги. Целься в туловище, не в голову. Голова слишком маленькая. Вот сюда. Ты согласен взять в жены Зире? Шок. Жалеешь, что не дождалась тебя? Чё? Счастье — это отсутствие несчастья. Правда, что, по-твоему? Квадрат какой-то. Нет у нее никаких сторон. Уведи ее отсюда! Ты в курсе, что она несовершеннолетняя? Тело Кадыра еще не остыло, а она уже шастает. Все образуется, Сара. Это естественный ход вещей. Каждый день я жду, нажав спину! Я никак не думала, что получу его от тебя! Ты его убила? Зирел! Я тебя венчать буду. Это будет другое море. И совсем другая жизнь.